Здравствуйте, братья и сестры! Сегодня у нас очередной выпуск программы «Беседа у камина». И я ее ведущий Александр Карманов. В данной программе мы с владыкой Петеримом обсуждаем некоторые вопросы, относящиеся к нашей епархии, а также отвечаем на ваши вопросы, которые вы задаете нам через социальные сети и интернет. Так, дорогой владыка, у меня к вам такой первый вопрос. Хотелось бы, так скажем, обсудить. В принципе, уже многие это обсуждали, но все-таки интересно. Вот у нас разделили Сыктывкарскую и Воркутинскую епархию на две епархии. Что изменилось? Имеются ли какие-то плюсы, какие-то минусы? И имеется ли, так скажем, сотрудничество, дружба с новым архиереем? Естественно, что дружба с новым архиереем есть. Вместе мы служили в нескольких храмах на территории в новообразованной епархии, у нас на территории нашей епархии, которая вот в этом году 21 год исполнилась. Наша епархия, она украшается общемежепархиальными мероприятиями, там, скажем, «Вера, надежда, любовь» фестиваль Никольский вот сейчас будет 19 декабря. И многие другие мероприятия, они принимают общереспубликанский характер, потому как Сыктывкарская епархия, она столичная, и столица привлекает, естественно, и вторые, хотя самостоятельные, но вот вторые епархии, как и в других метрополиях, скажем. И на конкурсы очень много участников. Вот сейчас на Никольский фестиваль едут участники, это дети из Ижемского района, Уссылемского, с города Печоры, Инты и со многих городов, даже с Воркуты участники у нас бывают. Поэтому наша Сыктывкарская епархия, она вот такой межрегиональный, другой раз характер имеет работы, потому что наработки за 21 год очень большие. К нам переезжают из Белоруссии, из Латвии, с других зарубежных стран. И, конечно же, со всей России участвует Санкт-Петербург, Москва во многих мероприятиях. В особенности это артисты, поэты, писатели, ученые. У нас очень широко прошла презентация многотомника «Итоги работы собора 17-18 годов прошлого столетия». Мы хотим увековечить память об этом соборе, потому как больше половины участников этого собора были потом репрессированы, расстреляны, ну а в дальнейшем канонизированы Русской Православной Церковью. Так что наша епархия ведет большой объем образовательной работы, большой объем социального служения в темнице сидящих, в больнице лежащих и так далее. И разделение на две епархии, это можно считать тем, что, ну, пожалуй, всеми прихожанами ожидаемое то, что митрополия это снова будет в далеком будущем, или как это можно? Митрополия, она будет, естественно, но она будет установлена в те сроки, в которые будет угодно и Святейшему Патриарху, и Священному Синоду. То есть это неминуемая, так сказать, участь наших епархий, Сыктывкарской и Воркутинской. И сейчас эта работа, в общем-то, у нас в рамках митрополии все равно существует. Координировать приходится мне, как столичному архиерею. Насколько полезно разделение, то я опять вернусь к собору 17-18 годов, что как раз тогда и было желание устроить как можно больше полезных, нужных епархий в полноте Русской Православной Церкви. Вот этого исполнения как раз этого собора, который возглавлял и на котором был выбран святейший
Тихон, патриарх московский, всея Руси, ныне святой, канонизированный. Еще другие итоги этого собора, они тоже находят именно применение в нынешней жизни, уже осуществляемой патриархом Кириллом, московским и всей Руси. И вот это приближение к пастве, оно дает свои результаты. Я могу посещать сейчас многие села, где бы, например, с большим трудом, я их посещал, конечно, но будучи архиереем на всю Коми республику. Я думаю, что в этом плане, конечно, сейчас смело могут меня приглашать села, самые маленькие села, где никогда архиерей не был. Я вот в Чухлыме освящал приход, а когда-то, 150 лет назад, храм Крестовоздвиженский освящался обыкновенным благочинным, и никогда архиереи не были на этом приходе. Хотя приход очень замечательный. И жизнь в этих селах дореволюционно была самое, что есть, прекрасная. Например, селяне собрались и отдали общего пользования мельницу, чтобы приход мог содержать воскресную школу, так сказать, заниматься социальной деятельностью, но просто отремонтировать даже храм. То есть вот такая дружба и такая жизнь была в самых маленьких селах. И я думаю, что с возрождением духовности, строительства храма, возрождения святынь, порушенных, конечно же, наши коми-села будут возрождаться. Я вижу вот оправдание этих моих слов именно в той задаче, которую проводит сейчас и Сергей Анатольевич Гапликов, глава республики. Уже у нас пошли 8-я ферма с роботами. То есть роботы доят, роботы моют, чистят коровок, кормят и так далее. И лечат, можно сказать. Диагноз ставят, заболевания. Это тоже очень интересно. Я думаю, что духовная основа вот этим всем новшествам, да, покорения цивилизации, она очень нужна и пригодится. У нас очень много верующих есть властей, но вот сейчас они сделали большой акцент в подъем народного хозяйства. Ну, дай Бог. Но я, конечно, с своей стороны борюсь, чтобы прирастало все духовностью. Спасибо. Следующий вопрос. Для нас появилась прекрасная новость, то, что вы стали членом Союза писателей. Расскажите, пожалуйста, про ваше творчество, как вы к этому пришли, возможно, какие трудности были во время вашей работы и приятные моменты. Я всегда замечал и был неравнодушен к тому факту, что СМИ очень выборочно освещают жизнь церкви. И потому пришла такая идея, что вот стихотворная, поэтическая форма, певческая форма, она в народе больше востребована. И просил местных поэтов как можно больше писать о православии. Но я не дождался этого результата, поэтому начал писать сам лично для себя сначала. Потом это привлекло внимание маленького окружения мое, и потом, значит, все больше и больше. И за 2,5 года я написал 1500 стихов, а в особенности последние, когда уже была набитая рука, вот, привлекло внимание и Союз писателей России. Но после того, как, скажем, прекрасный отзыв был от Светланы Владимировны Медведевой, жены нашего известного Медведева, экс-президента России, да. И, конечно, многих общественных деятелей. Начали епархии многие заказывать мои книги. Например, 200 томов заказала Великоновгородская епархия, митрополия, частные люди, священники, библиотеки, воскресные школы. Начали победы стихов на стихи моих песен, скажем, гран-при в Крыму, гран-при здесь, в Сыктывкаре, в последующем году. И это привлекло московское отделение Союза писателей России, и я был изучен в последних уже произведениях, представлял Андрей Канев, наш секретарь Всемирного Русского Народного Собора, и как член Союза писателей России, а также некоторые другие наши поэты.
И я очень рад, что Москва, именно ее отделение, приняло меня в этот союз писателей. Что это может давать? То, что без особых препятствий и укоризны многие теперь наши библиотеки, другие организации могут изучать и проводить вечера, утренники на мои стихи, что, в общем-то, сейчас и идет. Вот, скажем, в зале гимназии главы республики, при главе республики проходило несколько мероприятий. Это целые репертуары песенные на мои стихи, а также Карткерос библиотека организовала, Центральная библиотека города Сыктывкара, многие другие за эти вот пару лет. Естественно, всегда возникают вопросы, и я отвечаю, почему я дал в это издательство 1500 стихов без, так сказать, отбора. Я хотел видеть, показать, что именно Божий дар, который явил мне Господь 2,5 года назад человеку, который никогда не писал стихи, к этому дару прилагается и собственное старание. Вот та математика стихотворная, изучение стилей и так далее. Вот по первым стихам это очень видно, что еще поэт маленький, да, что он делает шаги, ошибки. Но, значит, вот должны видеть люди, кто будет начинать поэтический, писательский, певческий, значит, путь свой, может, в годах уже это случится, чтобы знали, что без труда не вымешь рыбку из пруда, так и здесь. Бог дает талант, но Бог этому таланту ждет от тебя тоже соответствующего направления. Бог не спасает человека без человека, то есть это должно быть синергично, то есть взаимонаправленно. И я думаю, что в данном случае так и получилось. Я очень благодарен Богу, что Он открыл мне эту ритмику. Это даже было сверхъестественно во сне. Но когда я написал то, что мне Господь внушил, то наши поэты поставили только восклицательные знаки, что отлично все получается. Но, значит, Господь, и, как говорится, сон от Бога, что ритмика, все теперь идет у меня замечательно. И вот еще такой дополнительный вопрос. Совершенно недавно я, скажем так, читал новость на нашей так называемой желтой прессе под названием «Красное знамя». И там была, так скажем так, критика вашего творчества. Неприятно было, конечно же, это читать, но так или иначе. Это все-таки члены Союза писателей. И как вы относитесь к критике? И, ну, на мой взгляд, это на самом деле зависть, но так или иначе. Как вы относитесь к критике? К критике я отношусь положительно на основе поучений святых отцов, что всякую критику, а наиболее ложь и клевету нужно воспринимать. Здесь нету людей обиженных, есть только, так сказать, нету обидчиков. Почему? Потому что все эти обидчики, они тебе куют награду в Царстве Небесном. Изучая, значит, здесь, в общем-то, ответа как бы и не положено давать, вот. Но вот здесь в данном случае я не считаю обидчиками людей компетентных. Вот. Действительно, компетенция правильная критики членов Союза писателей, коми-отделения. Но эту критику я теперь уже как специалист и профессионал, должен сказать, могу спокойно, с той же уверенностью отнести к этим критикующим людям, по-братски. Пусть они ее примут, до единого слова критика, которая была отнесена ко мне, может быть, по ленности я какой-то допустил какие-то ошибки в своем творчестве, но она полностью подходит к критикуемым, может быть, даже в связи с их возрастом. Но надо уж немножко тоже за собой следить и не допускать ляпсусов, не допускать совершенно негодных стихов, которые выходят на страницы читателя. Исчерпывающий ответ, спасибо. Следующий вопрос. Сейчас по инициативе Патриарха Московской и всей Руси ведется деятельность за запрет абортов. Я являюсь координатором Республики Коми. Вот эта работа ведется. Вчера вот еще был круглый стол.
И вот у меня вопрос от всего, скажем так, нашего движения, которое у нас в республике. Мы с ними часто списываемся, и их интересует вопрос, как владыка Петерим относится к данному вопросу, можно ли надеяться на поддержку духовную и в целом физическую, материальную, вообще ваше отношение к этому делу? Церковь всегда была против абортов. Сейчас церковь воззвала во всей полноте своей, начиная со святейшего патриарха Кирилла, подписи против абортов. В основу положена социальная концепция Русской Православной Церкви Московского Патриархата, что именно аборт является тяжчайшим грехом, грехом против человечности, против человека, в данном случае полноценного человека, сформированного во утробе матери, когда мать ответственна за жизнь этого ребенка. Он уже полноценен. Почему церковь празднует, например, праздник зачатия Богородицы, зачатия Иоанна Крестителя? Уже эти 9 месяцев со дня зачатия являются датой этой бытия человека, а тем более, что аборты делаются уже в полноценном возрасте, 4-5 месяцев ребенок, он уже имеет нервную систему, он чувствует, у него очень развитое обоняние, скажем, своеобразное. Даже до конца это не изучено, но когда подносят, простите, щипцы, чтобы раскромсать. Почему аборты стали после революции в особенности популярны? Потому что стала вот эта возможность. Раньше абортировались, женщины умирали, это ведь трудно было сделать аборт. А сейчас, когда под членом расчленяют, разрезают ни в чем не повинного ребенка во утробе матери, то эти аборты стали для женщины безболезненны. Но за счет убийства женщина идет на подвиг рожать ребенка, рискуя своей жизнью, одинаково, единоправно с мужчиной 18-летнего возраста, который идет на защиту Родины. Идет на защиту, порой не имея своих детей, на защиту других детей. А почему же мать идет на убийство собственного ребенка? Почему у нее забирают право стать на защите своего собственного ребенка? Не говоря, что многие женщины ведь погибали на защите чужих детей, да? Ну, там в автобусе, в дороге, где угодно, в реке, спасая другого ребенка. Но вот здесь защитить своего ребенка от посягательства того же врача, внушающего и так далее. Очень много случаев, где именно и врачи сюда присоединяются, равно согрешают в аборте как женщина, так и врач, где-то убийца. Также и муж, который тоже полную ответственность несет за этот аборт, если, конечно, женщина обманным путем его не сделала. То есть все отвечают. Вот социальная концепция, наберите в Яндексе, и вы найдете Московская Патриархия, социальная концепция против абортов. Там на несколько листов вам распечатано с приложением выражения святых отцов, что аборт является тягчайшим преступлением. Когда женщина явно 100% умереть может, если она пойдет, значит, на рождение ребенка, то, значит, делается аборт. Здесь уменьшается грех, если делается. Женщина, во-первых, подвиг совершать может идти спокойно по своей воле, так сказать, и идти на смерть за рождение ребенка. Но если это случится, что сделан аборт в такой ситуации, то здесь, конечно, вина греха меньше. Разные бывают степени преступления. Одно то, что преднамеренно убийство, вот даже в жизни не абортной. А другое, что есть человек, который преднамеренно, высчитав, выследив, убивает другого человека.
Так что здесь разная степень греха. Женщина может быть в страхе в каком-то роддоме, потому что она даже рожать хотела, но вынужденная ситуация на конце уже этапа, так сказать, рождения ребенка, и она находится вне себя. Степень, конечно, разная греха аборта, но такого не существует, что совершенно женщина не виновата, кроме если она умалишенная. Вот кажется человеку, что он птичка, он полетел с 10-го этажа, но умалишенный есть умалишенный, с него спроса нету, и от человека, а тем более и Бог не спрашивает такого. Вот. Наверное, Господь забирает ум у человека тогда, когда он становится уже, не сказать, на путь неверия, вот в здравом еще положении. А когда человек уже в диагноз выставляется людьми, что он не вменяемый, то здесь, конечно, и невменяемому и Бог не вменит наказанием. Где-то на какой-то ранней стадии вот это уже проходит ответственность. Где-то будет он вину эту нести там, где он был, значит, вменяемый. Так и женщины. Насколько они вменяемы, сам Господь увидит, и насколько они согрешили в абортах, тоже сам Господь увидит. И священники это должны знать и давать разную степень наказания при исповеди. Значит, разрешают это аборта, но ни в коем случае здесь не приравнивается жене воеже извержет ребенка, то есть самоизвержение, выкидыши так называемые, эта молитва эта не читается на женщину-убийцу, самопроизвольную, тут не надо путать, а то пойдут каким-то обманным путем, значит, получат эту молитву и думают, что это грех снялся. Конечно же нет. А женщины должны нести полную ответственность за аборты, но, повторяю, эта ответственность со стороны церкви, она по-разному рассматривается. Степень больше и меньше наказания вот за эти аборты. Следующий вопрос. Как, по мнению церкви и вас лично, что хуже, сделать аборт или обычная, так скажем, контрацепция? А контрацепция, она имеет тоже греховность, степень греховности, но, естественно, не такой, как аборт, она совершенно минимальной. Вот, смотря еще какая контрацепция, если, скажем, если контрацепцию самоабортирующую регулярного самоаборта, так и мы такую, конечно, контрацепцию совершенно не приемлем в степенях, сказать, наименьшей греховности. Но когда совершенно не может зародиться вот самое-самое первое, на самый первый этап жизни, вот, здесь, конечно, минимальная греховность. Вот. Хотя, вот посмотрите, даже семя извержения является уже греховностью. То есть, вспоминаем случай библейский Анании, вот, то есть это какой-то такой отказ от рождения детей. В то время как в семье может зародиться в среднем 5-7 детей, что, в общем-то, очень положительно сказалось бы на статистике нашей огромной страны, ее огромной территории. Это было бы прекрасно. Почему нам волноваться за то, что там перенаселение на земном шаре? Мы должны волноваться за свою страну, которая может уйти в небытие. И в данном случае, конечно же, дореволюционный средний знаменатель 5-7 детей – это прекрасно. Правильно, у кого-то и 20 детей. Но большинство вообще не могли рожать детей и до революции. Да? И в большинстве случаев это вот такое среднее количество детей в каждой семье. Но говорят, что, значит, контрацепция греховна, конечно. И греховно принимать сам процесс этот за, так сказать, самоцель жизни всей. Жениться, чтобы этим заниматься. Жениться для того, чтобы чад родить. Надо тоже иметь в виду, что семья в основе своей имеет с друг другом помощи, да, приобретать целомудрие, но не что-то другое. Избежать блуда, да, это прекрасная идея, избежать, но не ставить вот эту, как понимают, если сейчас любовь низшего состояния, именно во главу угла, ни в коем случае. Только для избежания
блуда, а те, которые не женятся, апостол Павел вот, очень похваляет это, да, блаженны, и лучше бы не жениться. И такая речь шла у Христа с апостолами, и между апостолами и так далее. Вот, поэтому к контрацепции нужно относиться очень и очень осторожно, в том смысле, что это тоже есть небольшой, но тоже грех. Спасибо. Ну, это получается, складывается такое мнение, из двух зол выбираем меньше. Да, да. Вот. Ваше отношение к так называемым бэби-боксам, куда мать, то есть она родила ребенка, 9 месяцев проносила, и какими-то силами она может свыкнуться с этим, просто анонимно оставляет своего ребенка в специальном таком коробочке, ящичке, специально оборудованном, где потом его забирает медперсонал и направляет уже в дом малютки. Это лучше, чем аборт, или в принципе равносильно? Это было изобретено еще далеко-далеко до революции, во все времена практически такое было, именно когда не делали аборта, да? И это хорошо. И в наше время вот эта вынужденная ситуация, ведь это не то, что так хорошо совсем уж, но это вынужденная ситуация, но это все-таки избегается процесс где-то убийства. И говорят, ну, пускай мы, владыки, отдадим всех детей. Так если бы закон бы разрешал, да вот полный зал бы этих был бы детей, лишь бы эти дети были те, которым я спас жизнь, да? Вот. Сейчас ювенальная юстиция, это далеко не так просто детей взять. Ну, я 2 года, кстати говоря, в этом зале у меня бегали 3-летние дети. 2 года они проходили логопеда здесь в Сыктывкаре помочь, а этих 2 детей усыновил игумен Троицы-Стефано-Ульяновского монастыря. Они сейчас уже почти старшеклассники, взрослые ребята. Вот, так, пожалуйста, я таких людей бы принял, если бы именно у меня на это были права, и 100, и 200 детей. Так, например, была дореволюционная практика, что могли брать. Иоанн Шанхайский, уже в зарубежье назван Шанхайским, это русский архиерей. Так он более 30 детей, вот таких, которые по мусоркам собирал, абортированных, выкидышей, все, у которых еще живьем заставал в мусорках, он их доставал оттуда. Значит, это не только здесь, но и за границей. Вот более 30 детей он при советской власти в самое начальное вывез через Китай в США. И вот он их всех вырастил, да. Вот, и такие случаи были, но это юридически возможность такая была. Но, пожалуйста, если бы так юридически можно было, то сейчас бы не только я, а большинство бы священнослужителей и архиереев пошли на это, чтобы спасти от убиения. Но, к сожалению, такого закона у нас нету. Вот. Но мы можем подействовать только косвенно, чтобы не убивали в чреве детей. Что и мы и делаем. На консультации приходим. Вот, к сожалению, есть случаи такие душепагубные, где священника, консультанта ставят во вторую очередь на 2-3 день, то это я считаю неправильно. Священник должен сидеть рядом с психологом и на равных правах задавать, отвечать на вопросы роженицы, да, и отговаривать, или не кто-то, вот психолог, она может и отговаривать от, так сказать, рождения ребенка, но священник будет эту позицию занимать, а уже у кого как лучше получится, то женщина сама выберет. Но ни в коем случае не утруднять вот эту роженицу, да, ни в коем случае, чтобы она приходила еще дополнительный раз. У нее просто нет времени. Ради одного священника она не придет в консультацию. То есть здесь надо дать равные права психологам вместе со священником, и как бы это другой раз было бы неудобно. Лишь бы на это было согласие самой женщины. А я говорю, большинство женщин на это согласны, потому что дополнительное время они не хотят тратить. А вот этим дополнительным временем от церкви отбивать тоже плохо. Тогда нарушается договор сотрудничества церкви с государством. Это тоже очень-очень важно нам знать и понимать это. Спасибо. И вот по настоянию одного моего товарища вот еще один вопрос. Как православному человеку, которому противна эта вообще тема абортов, убийства детей, как ему жить в этом обществе, где это практически приветствуется, считается похвальным и хорошим действием? Я должен сказать, что само общество такое, действительно, оно праведный гнев вызывает такого человека, и
самого Господа, конечно, потому что это общество, оно становится в разы ниже. Общество, где аборты отвергнуты. Сами матери, они теряют часть своего материнского инстинкта. На поле уже абортированного состояния органов матери, да, рождаются дети с симптомами, которым постоянно кажется, что вот их лезвие по лицу, вот их там колет кто-то. Это вот негатив, который психологически переходит именно от таких вот матерей. То есть они, не жалея плода, которого убили, да, ребенка, они не думают порой о том, что вот это последствие перейдет на того, который уже будет желательный, так называемый ребенок планирования семьи. И вот тот ребенок будет страдать всю жизнь. Его будут преследовать вот эти мысли. Постоянное лезвие. А где она была, лезвие? На предыдущем брате или сестричке во утробе собственной матери. А почему вообще получается аборты? Почему женщины идут на где-то убийство? Почему они убивают своего ребенка? Почему все-таки аборты имеют? Это по маловерию. Это было время такого массового богоотступничества, когда другое мнение вообще не слышали. Так могло быть. Действительно, я тому был свидетель, когда разговаривал с близким окружением, даже с родственниками своими, когда говорили, что «а сколько же их можно рожать?» То есть у женщины было представление, что бесконечные роды, они не знали средней статистики, что 5-7 детей, да, во-первых. А во-вторых, они забывали вообще, что это грех, никто им не напоминал, они вообще не знали. Бывает такое, что скажешь, вот вы уже, грех у вас есть, аборта, это же ведь грех, да? Нет, это греха нету. И спросишь, так вы же аборт делали, а кто их не делал? Ну, то вот полнейшее непонимание, вот не то что степени греха, а думают о том люди, думали, во крайнем случае, до массового проявления вот, церковной жизни, участия в общественной жизни страны, что вообще грехов таких не существует. И действительно было очень жалко смотреть на этих женщин, да и на этих мужчин, которые так спокойно, узнав о зарожденном ребенке, ну иди типа шкребись, так вульгарно, так не бесчеловечно, да, сказать, иди шкребись. Это своей любимой женщине, да, вот так вот сказать. Это ужасно, конечно. И таких случаев было много. Думали, что это еще женщина и виновата, что она вовремя там не очистилась. Еще такое выражение, почиститься, почистилась. Ведь какая подмена, когда дьявол ходит и говорит на преподобного, на святого, что ты темный, что ты грязный. Все с точностью наоборот, да? Вот и здесь, что женщина оскверняется, да, греховным поступком где-то убийства, а ей говорит, иди, а ты что, не почистилась, да? Вот так вот замена. А на ребенка, который есть, тут, понимаете, тут зачатие Иоанна Предтечи, да? Зачатие Пресвятой Богородицы, полное имя даже у того, кто зачинается. А здесь говорится эмбрион, да? Это вот там зародыш. Даже не говорят, чей зародыш может. То есть вот так вот отношение к зарожденной жизни, оно дисквалификация такая, как бы дезинформация рода человеческого, она вот сейчас очень сильно, в скавычках, развита в нашей стране и в других странах. То есть идет планомерное расчеловечение. То, что человечески было общепринято, сейчас это не является нормой. Об этом очень часто говорит святейший Кирилл, патриарх и московский всей Руси. И вот действительно завершается как бы безнадежно такая борьба с голубизной так называемой, а уже нормой практически в убеждениях многих западных стран становится педофилия. Это ужасно. Это уже расчеловечение убеждения многих людей, включая ученых мира.
Спасибо вам, дорогой владыка, за приятную беседу. Пожалуйста. А вам, дорогие наши телезрители, спасибо за вопросы, которые вы задавали. И ждем ваших следующих вопросов, чтобы непосредственно обсудить их с владыкой и постараемся на них ответить. На этом наш выпуск завершен. Скоро увидимся. До новых встреч. До свидания.